Доброго дня, шановні тебечі. Сьогодні в нашій програмі у студії ми з вами зустрічаємося з відомою людиною. Це автомобіліст, призер чемпіонатів, переможе чемпіонатів України. Це автомобільний журналіст і це телеведучий, це Олексій Мочанов, а ще і Барт. Здравствуйте. Зараз дуже тяжело, насправді, коли представляєш людину правильно. То... склеить его визитку, потому что с одной стороны, последний раз я серьезно ехал в гонки в 2009 году то есть, вот 10 лет будет вот, как закончил жоры, как и не, и не автогончик, да, там а, песни мы поем, но это такой не вариант заработка, а вариант совместного времяпровождения с людьми, где-то с военными где-то в интернатах, где-то а, в барах там репертуар особо сильно не меняется. Мы сейчас начали жить в Меня с таким же успехом можно назвать пловцом, потому что в 5 лет я занимался плаванием и... и закончил, потому что прыгать с вышки мне было интереснее в конце тренировки, чем осваивать брас или кроль с бутерфляем. Сейчас просто информационные технологии настолько э, переворачивают наше представление о том, что творится вокруг и как кого назвать, что, в принципе, сейчас возьми людей и и ты иногда не очень понимаешь, что ты его вот точно знаешь, ты его много слышал. Что он из себя представляет, ты понятия не имеешь. Где он в реальной жизни может появиться, чем отличился, понятия не имеешь, перепроверить его, как раньше, да, там эти факт-чекинги, когда тебе могут сказать черваненко чемпион Советского Союза по ралли. Ты там можешь зайти в какие-то базы, выяснить, да, что в 1991 году был последний чемпионат Советского Союза по mm -hmm. а, ралли в, в Челябинске и в экипаже. Александром Петровичем Солюком, Евгений Чароненко в качестве штурмана действительно выиграл чемпионат Советского Союза. И поэтому есть какое-то подтверждение. Да? Вот Виктор Федорович Янукович в свое время, несмотря на то, что в Донецкой области был очень популярен автоспорт, потрясающее количество людей собирало лучше, наверное, советская трасса в Бахмуте в Артемовске между Часовым Яром и э, Артемовском. Собирал огромное количество зрителей, люди все это любили. Вот кто-то зачем-то, какой-то дурак написал в компании Януковича, что он принимал участие в ралли Монте-Карло 1974 года. За всю историю ралли Монте-Карло, два раза его всего не было, с 1911 -го года. Это в 1941 году, когда было начало Второй мировой войны, и в 1974 из-за топливного кризиса. Вот умудрились пальцем в небо даже там ткнуть, поэтому... Я предлагаю всем людям, которые пытаются понять, и разобраться в ломах, в колах этих там, э, в авторитетах, к чему мне не прислушиваться или какое мнение одно из отобрать себе для того, чтобы ты понимал, э, ну, по кому ты сверяешь, там, свой собственный, там, маятник и часы. Вот. Все-таки проверяйте, искать, как раньше, в старые добрые советские времена, говорили, минимум три независящие друг от друга источника информации, если тебе подтверждают какую-то, Інформація буде добре. Вот Также треба зараз орієнтуватися всьому, що проходить. Ми говоримо з журналістом. Продумай. Тобі ж про вибори. Ну, да, там і, і, думай. І, і і… Причому я не, не дуже ну, питання про одного з кандидатів, про дійсного президента, а про от про Зеленського. Бо вже скоро нам йти вибирати. Це якийсь такий джокер у колоді. Як ви вважаєте, що? нам даст мой Зеленский. Вот чудо, и вы, да и сказали, что произошло чудо. Чудо произошло. Зеленский перемег. Вы знаете, ну, в первую очередь, я, как, наверное, и большое количество людей, населяющих Украину, хотел бы от Зеленского услышать, как он дальше все это видит. Потому что пока, чем больше Володя молчит и не вступает ни в какие полемики, тем выше его рейтинг, и каждое его появление в экране, в интернете, в на телевидении, это какая-то такая достаточно э, резонансная штука. Мастера, они ажиотажа, да, мастера ипотажа, это однозначно. Но э, на действующий президент, давайте смотреть, радио за не отстает, поэтому это все же напоминает и сюр, и цирк, и какой-то не очень удачно срезершированный такой сериал, да, такой день выборов, а кандидаты все как, все как в песне. Да? Я освещал свой подход к этим выборам с чисто математической точки зрения. У себя на странице, когда меня приглашали там на наш канал, на News One, Тигран Мартиросян, Вася Голованов. Я говорил, что у нас сейчас есть простая математическая ситуация. Есть те, кого устраивает, как сейчас идут дела, они за действующего президента, за Петра Алексеевича Порошенко. Это люди, которые за власть. Все хорошо, надо потерпеть, не страшно, что у нас есть там свинорчуки, но они там перекрещиваются Томасом, у нас есть там, не знаю, Ариев и Луценко со сломанного колена парламентом под эту должность. Но у нас есть там, не знаю, там, безвиз, что-то еще у нас есть. Ну, какие-то есть плюсы, какие-то минусы, да, там не красим все одну краску. Есть люди, которые за власть, они а за Порошенко. Есть люди, которые против власти. Я не говорю сейчас про какую-то объединенную оппозицию, собранную в одну кучу а против власти. Мы смотрим на кандидатов с, с самым высоким рейтингом, который представляет оппозиционную власти а какую-то платформу, да. И просто берем кандидатов с высшим рейтингом. На этих выборах это была Юлия Тимошенко. Однозначно ни один к ней даже не приблизился. Ни Гриценко, ни Лешкова, который в прошлые выборы был. Все очень странно, да, что Майдан выходил против олигархов, заказчиков, и первое место на выборах президента занял олигарх, второе – отсидевший Илья Владимир, а третье – Лешко. Ну, потому что пока горело, там были одни люди, а голосовать пришли совсем другие. и было в 2005 году, когда был вот этот третий тур выборов между Ющенко и Нуковичем, убрали графу против всех, потому что обязательная была история, если ни один кандидат не набирает там больше 50%, что такое, да, там, то значит, эти двое снимаются с выборов и должны другие быть для того чтобы их оставить, там, как бы сохранить в политике, Тут графу убрали. Я искренне считаю, что Владимир Зеленский это аналог графы против всех. Если бы она была, он бы не набрал эти 30%. процентов. Сейчас мы стоим перед выбором Петра Порошенко, Владимира Зеленского. Да? у Порошенко мы понимаем, какие команды, да, там это вот такие люди в БПП. Вот такие люди в АП, вот вот такие люди там. Это мило. А, с точки зрения того, что находится как бы, у Джокера Зеленского в кармане, я пока только слышал, да, там какие-то ну вот как когда Гриценко озвучил, что у него там Залечук, по-моему, министр иностранных дел, да, там mm -hmm. Сакварелидзе Давид генпрокурор и садовой премьер-министр, я думаю, что часть голосов еще от него отошла, потому что народ не очень понимал. С каким уровнем компетенции, кроме Сакварелиза, который хотя бы работал в прокуратуре, да? Чтобы делать МЗС Зелещук и Садовому. Ну, Садовой, ну, ну, этот самый Гройсман наш пришел, як я Садовой. Ну, давайте, во-первых, все-таки помнить о том, что Гройсман какое-то время был руководителем Верховной Рады. Он все-таки эти все вещи умел собирать, а у Андрея Садовой... При всем уважении и личном знакомстве к нему, я помню, как по всей Украине ловили мусорные машины, потому что мусор с возился куда угодно. И, Это, конечно, случае... но все-таки и я, нет, я, я совершенно согласен. Есть большой город, который каждый день выбрасывает мусор, и нет того места, куда этот мусор собрать, переработать, просто, складывать что-то с ним делать. Это ну, че... про Садового, мне не очень, про Зеленского. Мне очень жалко, я повторяюсь, вот. мы говорим сейчас об чем угодно, кроме Зеленского, потому что его команда не представлена. Ну, вот он пока, я не знаю, может, он имеет законное право до 19 числа, там, что хочет я очень ничего делать. Или там на вытворять всякие глупости, а потом вдруг он как выйдет там, куда он собирается, на Олимпийский. Ну, пока же, он сказал, что не коррупции, а и все будет классно. Все будет класс. Я, слушайте, у нас уже был Яна Балашов, который говорил, я за все хорошее против всего плохого. И, в принципе, ну, я считаю, я его полностью в этом поддерживаю. Только вопрос, какими это все методами, к чему это все идет и, и куда это все двигается. Я не уверен, что сейчас Володя Зеленский отдает себе отчет наверняка, ну вот куда он попадет, да, что он может понять. Возможно, кстати, от человека сложно требовать каких-то первых шагов э, до того, как он там ни разу не был. что Петр Алексеевич там с 98 наверное, или там седьмого го года, да, там СДПО, партия регионов, и там пошла длинная история, параллельно с Укрпромвестом там, Зеленский. Ну, он явно не глупый человек и понимает, что там не будет, как в кино про Голобородько, да. Там, мне даже кажется, знаете, на доверие, которое высказывает избиратель к человеку, а даже да, просто да. доверие, это, как сказал Володя Палачанинов, бывший народный депутат э, Украины, это узнаваемость умноженная на репутацию. Как только твоя репутация, когда ты появляешься на радарах, угу. тебя начинают из всех фейкометов ну, угу. делать все, чтобы ты нырнул обратно, чтобы ты уже из этой бочки с дерьмом не всплыл, и узнаваемость тебя растет. А репутацию то всячески пытается сбить, потому что единичка – это репутация, единичка – это узнаваемость, это вот идеальный вариант, это единичка – это твое доверие. Все, доверяю с закрытым очим, что называется. Да? Но все делаю так, чтобы узнаваемость была, там, пусть высокая, там 0,8. Да? Но репутацию сбивать ближе к 0,1. Максимально там доставать детей, там, бывшие какие-то истории, декларации, все что угодно. У Володи Зеленского получилось так, что у него узнаваемость Володи Зеленского – а репутация Василия Голобородько. Он как бы вот это уникальный какой-то продукт сейчас политически получается. Потому что он туда заходит не мы всех правил. Но с другой стороны, 27 лет у людей были все правила. Если вы возьмете вот это Кравчук, Кучма, Ющенко, Янукович, Порошенко, никто из них не учился быть президентом. Может, там заключаем какой то высшей партийной школы с Кравчуком? Я не исключаю, но когда нам всем говорят, нам нужен куча мне был директор завода. Ну, партийная школа там тоже была. Производственная линия, я имею в виду. Когда нам все говорят, верховный главнокомандующий, ну, Петр Алексеевич, да, у него было там РНБО за плечами, было Министерство иностранных дел, было Министерство экономики в Прилисте Азара, но так что прямо расстелить карту и там, двигать полки, это не функция верховного главнокомандующего, это функция главнокомандующего, который сейчас вами с начальником генерального штаба. Это Виктор Николаевич Муженко, человек в пиджаке определяет какие-то направления, а человек в мундире, в кителе, да, там в камуфляже, вперед, алга вперед, алга назад, поэтому сложно сказать, что нас сейчас ждет. У людей э, есть два выбора, да там и не в плане там Порошенко-Зеленский с закрытыми глазами. Когда мы приходим туда, э, мы выбираем две стороны. Там сейчас мы говорим курс Верховного, войну Путин, все делается так, чтобы ты на ну, такой сказал, Да все, пусть лучше не хуже, чем было, и там поставишь, например, крестик за Петра Алексеевича. Другая история ты можешь прийти и поставить крестик за Зеленского, у которого останутся функции значит, представительские, снаружи, да, безопасности он не будет этим заниматься сам бы другие люди. Если кажется, что ты ошибался, у тебя осенью есть возможность даже там, не знаю, избрать БПП. Ну, в принципе, там, вернуть долги. Хотя, я, честно говоря, там партия, в которой есть Ирина Гераченко, Арьев и ряд других э, хорошо знакомых мне персонажей. Кстати, большинство из них из журналистики, да, там как же Наем, Лещенко, э, Залещук, там та же самая, они где-то там, Червакова, там как-то так понасобирали разных людей. Я не вижу там прям какой-то радости. У нас есть плюсы по поводу Зеленского. Я думаю, что Сейчас отсутствие закона об импичменте – это результат договоренности Порошенко и Яценюка ну, за 2014 год, что все-таки нам надо спокойствие. Сейчас, как только если Владимир станет президентом, я думаю, что Народный фронт на и БПП быстро попытается найти себе поддержку, чтобы закон этот появился. С другой стороны будет Игорь Валерьевич Коломойский, наверное, который точно так же будет активно работать там с депутатскими группами, чтобы этих голосов ну, не набрать. Вот политика, я, как это не пошло, да, вот этот анекдот про песенку комара видел, нет, а струю тем более, да, то вот политика это еще тоньше. Я давным-давно там начал еще в школе читать там, Пикуля, да, там, битва железных канцлеров, когда... Горчаков говорил, что дипломат это кристально честный человек, посланный за границу врать в интересах своей родины. И возникали разновсяческие ситуации за многолетнюю историю. Нам преподают там Петра Порошенко как, как дипломата. Я даже вот помню, я его вот читал программу 2014 -го года, сказал, приложу весь свой э, дипломатический талант, ну, чтобы быстро наводить отношения с Россией, закончить войну, вернуть эко экономические выгодной и Украине, в первую очередь, позиции, но позволю себе задать вопрос по поводу дипломатических талантов, когда в день выборов президента США Петр Алексеевич настолько надеялся, что останется демократическая команда в власти, и он так активно даже с утра затопил за Хиллари Клинтон, написал, что надеется на ответственный выбор американского народа выиграл Трамп. Но в политике... И да, что В дипломатии такие штанги недопустимы, потому что Трамп, конечно, запомнил. Когда от тебя мало что зависит, посиди себе и там 20-м отправь поздравления и обозначь, что мы готовы работать и с этими, и с этими. А мы поговорим и далее про мир такой. Вы на одноразово были на Донбассе, вы волонтер, вы знаете про войну изнутри, вот какие настрои в армии? Я давно очень не ездил в армию. Я скажу так, в армии были очень разные настроения. Там, скажем, весна-лето 14 -го я года. Я бачила людей после еловой по... Еловайска. Осень 14 -го... После Дебальцева. Ну, Это один настрой. Зараз может другие настрой. Вы же поймите, я вам даже скажу, что по одному Дебальцеву были люди, которых оттуда выводили, а были люди, которые людей оттуда выводили. И у них абсолютно разные настроения просто была вот ну такая супер супер активная фаза войны это было наверное вот, вот конец лета да там Иловайск и до э, февраля 15-го года Человек там кто-то застал самолеты когда летали кто-то уже не застал когда авиацию перестали поднимать вот и потом началась вот эта вот как бы такая э, трясина вот я просто вот, да. вот мне кажется, что с одной стороны это дает возможность там вдохнуть, выдохнуть, подготовить подразделение, там наладить, организовать какую-то там ротацию, чтобы была возможность кому-то уехать на полигон, кому-то в отпуск, да, там наладить эти какие-то вещи. Но сейчас вот ну что происходит, наверное, в последний раз и бы осень. Ну, -huh. Да, давненько уже сейчас поменялось, а то на «Ну, вы -э, ООС. Этим... Мы общаемся, разговариваем, но пока не своими глазами, знаете, там, на человека -то тоже на одного и того же, можешь попасть. Там он позвонил тебе в, в плохом расположении духа, устал, и все вроде бы плохо. Потом через 2-3 дня ты созвонился, не знаю, отправил генератор, спросил, как дела, и вроде как и не было вот этого предыдущего разговора. Тут нельзя сказать, что у них всех все пропало, у других там все, солнце. Всходит нету, ну, знаете, люди очень часто надеются и ждут вот простых решений, если их устраивает какая-то э, картина мира, кем-то нарисована. Без разницы, Кашулинским, Лишко, Тимошенко, Пороженко, Зеленским вообще нет, да, даже людьми не из вот этого пола политиков, которые шли президенты. Вот им все нравится, они говорят, я принимаю, и вот я с этим готов жить. И тут раз, как говорил Сократ, да то. Границы моего знания расширяют границы моего незнания. Чем больше знают, тем больше не знают. Тебе раз и приходит какая-то новая э, информация. И ты начинаешь ненавидеть человека, который тебе вот эту новую информацию привнес, потому что он сломал встроенную картину, скорее тебе было комфортно. Ты себе проснулся, поковырялся в зубах, съел свои жареные картошки, отвез ребенка там, не знаю, в садик или в школу, заехал на работу, встретился с женой, там, сидел на рыбалку, там, кто-то на рыбалку, кто-то не на рыбалку, да, там, провел выходные, и тебе все нормально. Ты знаешь, вот эти черные, вот эти белые, вот эти хорошие, вот эти плохие. Вот я за этих, значит, я против этих. Нам всем надо жить в стране, где надо каким-то образом попытаться найти общий язык. Это раз. Найти возможность отвечать негодяям, которые рассказывают про федерализацию, что у нас не может быть федерализации, потому что федерацию собираются штаты в США, земли в Германии, там эти губернии в России. Да? У нас не может быть Полтавская область никогда не была там чем-то отдельным. Да, у нас может быть децентрализация, которая сейчас пытается заниматься, но в каких-то вопросах это тормозится, а в каких-то, к сожалению, там президент обещает, что он все услышал, все понял, он никогда не будет назначать своих людей. И тут же в Одессу назначает там, ну, не проверял в трех источниках, в двух разных было написано, что одна из родственниц его супруги. Надо точно будет это все Узнать, чтобы не платить фейки. Но если это так. Я в любом случае знаю, что когда президент стоял и говорил, что он не считает Зеленского агентом Кремля, в это время mm -hmm. же были напечатаны плакаты, где вот Петр mm -hmm. Алексеевич, Путин, вот это все mm -hmm. там вырешальный выбор. Франклин когда-то сказал, что демократия это когда хорошо вооруженные люди садятся за стол и договариваются о правилах поведения. Кто такие шейхи арабские? Это. У каждого шейха там 2000 лошадей и всадников. И, по сути дела, когда вот эти вот люди в белом сидят и разговаривают, речь идет о том, что если у них начнется конфликт, то там за забором, за спиной начнут две 2000 от этого, и 2000 от этого 4000 обученных людей, это много крови. А туда влезут эти, эти, родственники, идет пейт. Поэтому они, уважая силу, если ты не можешь содержать себе, ну вот как бы такого рода армию, да, Тебя за стол никто и не пригласит. С кем вы мы сесть за один стол, чтобы у нас закончилась война? В первую очередь, вообще, сначала с самими собой. Не с Москвой, не с Донецком, не с Луганском, а, условно говоря, не знаю, там, внутри одной Волыни люди из Ковеля и люди из Луцка должны понять, они вообще волыняки или нет. Вы же понимаете прекрасно, всю жизнь всегда все страны ненавидели соседей и Америку. Потому что с ними всегда были какие-то территориальные споры, да, там, культурологические споры, военные какие-то там конфликты. Эти не туда забрели, там лошади э, не с той речки воду пили. Лучше всех мексиканцам и канадцам. Они ненавидят только Америку, потому что они, они же их соседи. Мало ты найдешь людей, там, не знаю, в Венгрии, которые имеют какие-то претензии к Португалии. Потому что это непонятно где. У нас необходимо понять, когда ты заезжаешь в Ковель, в Ковель они говорят, а вот там вы были на заправке, вас видели налоги. Я говорю, у нас карточка хорошая. Ну, плюс, товарищ был жив Еремеев. Я говорю, Еремеев, это же ваш. Говорит, это не наш, это Луцкий. Это 70 километров. Вы всем говорите про скид и Захит разом. То, может быть, все-таки это... мы сейчас про скид и Захит одной волыни не сможем договориться. Посидели, пообщались. Мне кажется, что нам надо сначала отобрать. Вот, кстати, это было в программе у Тимошенко. Необходимость Новый общественный договор, который заключали люди. Не мы, народные депутаты Украины, а мы, народ Америки, да, как это было в Конституции США. Маннергейм, по-моему, говорил, что надо, чтобы люди защищали землю, надо создать такие условия, чтобы им было что защищать. Я искренне не знаю. Дело в том, что ну, Россию сильно долго, такую огромную страну, ну, не продержишь без. Очень тяжелых рукавиц. Там будут происходить какие-то процессы э, попозже. Не, економічне да. чудо в Украине это шлях до усих наших людей. Мне тоже так кажется, но пока, к сожалению, кроме участников, которые там строили какие-нибудь небулоны, да, там базы и жилые комплексы, вот, ты едешь по стране на машине или смотришь в окно поезда. Столько за 27 лет то ничего же не построили. Вот, все Все пытаются гадить на совок, но пользуются во всю наследием этого совка и никому даже не кается. Ну, вот там реконструировали стадион на Евро. Ну, в Киеве, там, в Харькове, в, во Львове, да, там построили все, по с нуля. Ну, перейдем тут до музыки. Давайте. Вы до нас приехали как музыкант с концертом. Граете кантри, так? Я мы пытались играть кантри, но в любом случае, знаете, кантри-музыка хороша тем, для тех, кто понимает язык. Потому что кантри – это шансон. Да, только американский, да, там, со своими тональностями, со своими все. Вот есть, например, такой штат Теннесси, да. У каждого штата в Америке есть на номерах какой-то Нью-Йорк, Либерти Стейт, там, штат Свободы, там, этот штат того, это штат всего, там, Кремниевой долины штат. На номерах штата Теннесси написано «Волонтир стоит», штат добровольцев. Потому что в армию Юга больше всего добровольцев дал штат Теннесси. А знаете, кто дал больше всего добровольцев в армии Севера? Я. Yeah. Тоже в Теннесси. Им все равно, им лишь бы быть добровольцем. И там лучшие, там, Нэшвилл, Мемфис, там лучшие в мире студии, там звукозаписи, вот этой истории, при которой люди рассказывают, как их там про дедушки один за конфедератов, другое за федератов, они там рубались. У нас прям сейчас время контри. Ну, слушайте, я в хорошем смысле слова сейчас появляются и исполнители, и условия для того, чтобы, да, там сейчас будут, там, 14 год вообще воспринимался многими людьми с яйцами, что это время героев, время возможности, там, совершить качественный скачок куда-то, да, там, защитить, победить ворваться в историю, вписать свое имя, там, как кто-то как Багратион, да, там, а кто-то как, я не знаю, кто он, как Гастел. Потом, правда, все это пошло немножечко на нет, потому что информационное поле, когда человек появляется из ниоткуда, его очень быстро, люди, которые вот в этом болоте квакали вместе с ним, вдруг увидели, что этот лягушонок превращается в бегемота, они очень быстро за лапы его затягивают обратно тебе дают возможность, там, ставят какой-то э, подиум, воздвигают на этот подиум какой-нибудь гнапа, и потом кидается у него какашка. Вот такая любимая забава. Так про что будет успевать сегодня в концерте? Да мы попоем, слушайте, все, в литературе 37 тем, и все их уже давно придумали древние греки. Я не вижу, ну, некоторые вещи мы там поем свои песни, песни Макаревича, песни Цоя, да, там в своей обработке Сережа Семенов очень хорошо играет, солирует на гитаре, я там просто декларирую, декларирую слова и играю аккорды. А... Как к сломанной палате Не... ну, завожаю. Ну, я, это был один из стимулов снять гипс и начать работать. кальций, магницинк, покупаешь и, в принципе, более-менее ничего. А... Когда там поешь песню Макаревича «Капитан», который написал в 70 как он чуть ли не втором-третьем году, ты не понимаешь, как через 50 лет она может опять быть актуальной. Ну, это, конечно, грустно. И поворот? ну, а поворот. Синяя птица. С... Скачки. Я не знаю, я просто безмерно уважаю, и люблю и творчество Макара. Вот то, и уже для меня было «Машина времени» и «Макаревич» и «Кутиков». Это было круче, чем «Леннон» и «Маккартни». Ну, потому что я слова понимал, да. Потом появились скажем, Кузьмин, Барыкин, да, там люди, которые владели инструментом. Вот когда в 80-е годы начали появляться кино, э, Чаев, там, да, вот какие-то там эти... Агата Кристи уже попозже, э, Крематорий то было понятно, что пришло время людей, которые не заканчивали музыкальных школ. Потому что все предыдущие, ну, они были на их уровне абсолютной виртуозы. Но, вы знаете, Ушаков в своем словаре говорил, что музыка – это вид искусства, в котором эмоции, переживания и идеи передаются с помощью ритмически организованных звуков и тонов. И вопрос не диапазона голоса, я же не на голосе, крайне. вопрос за час-полтора времени, да, там иногда чуть больше. Получат ли люди какую-то пищу, вот, чтобы... Мы играли концерты в тюрьмах. И там подошел подошел фонарь, который упал в Скнилове когда-то в 2002 году. И говорит, мне дали 12 лет, я благодаря вашему концерту полтора часа из этих 12 лет не сидел. Дорогого стоит. Мы приезжали на фронт, я там играл в Донецком аэропорту в октябре. Завозили меня с гитарой в новый терминал аэропорта. Я играл, там у парня оказался днем рождения. Ромки в, в, этот прямо день. Да, там свой репертуар, там, конечно, там все Нева какие-то дорогие, близкие, сердцу вещи. Ну, я думаю, что все, что мы сейчас играем, вот там э, Игорь и Светлана Поколды разрешили нам спокойно играть э, скрипку. Но ее, когда поет Матвиенко, это ж, ну, там, мощнейший голос, все, и мы ее поем тихонечко, как на кухне. Поэтому вот это такие акустические негромкие вечера. Под нас пьют намного больше, чем танцуют. Ну и славу. – Дуже вам дякую за то, что Нет. была у нас в студии, так просто рассказала нам. Ну и приезжайте до нас частейше. Чтобы... Славянск или Славянск Как правильно? Славянск. Украинскую мову и слубянск. Нет, там апостол. Есть. да. Мне просто Слобьянск. было интересно с 14 -го и российскую года. мову тоже. Славянск. Родина всех славян. Родина всех славян. Я думал, что это от славы. Но все равно говорят это, и так, и так. И так все равно славяне. Снежная, все, славяне снежное, Славяне или снежное. Отшло. Спасибо большое. Спасибо. Спасибо. Залышать это знамо. До побачення.